Лидерами не наражаются, ими становятся. Пераконвая областная школа лидеров, як взять на себе отказность за инших, як довести огольную справу до поспеху. Об этом признанные лидеры молодежных и детяших рухов расскажут своим потенциальным последовникам. У Бресте распашался областный практикум «Лидер-2013». Усе гэтыя хлапчукі і дзяўчаты ўжо лідары ў сваіх класах і дружынах. Выдумшчыкі і арганізатары яны вылучаюць ідэі і натхняюць імі іншых дзяцей. Таму якім павінен быць лідар, ведаюць добра. Лидер должен быть уверенным, смелым, всегда вести за собой людей, никогда не ошибаться может, но очень редко должен. Я считаю, что любой лидер должен обладать харизмой, потому что харизма – это умение повести за собой, умение понравиться людям, подойти к ним правильно, найти общий путь. Лидер должен хорошо говорить, должен уметь вести себя в любой ситуации. Конечно, у всех этой и якости у семинара уластивые и еще не у полной меры, развить лидерские сдольности можно и треба, и допомогчивых этим повинна областная Школа активу БРСМ и пионерской организации. Мы хотим эту школу создать для того, чтобы, во-первых, найти таких детей, отслеживать их, и самое главное не потерять в будущем, чтобы они принимали активную жизнь, деятельность наших в жизни наших организаций. И я думаю, что они станут не только лидерами общественных объединений, они будут возглавлять предприятия, фабрики, заводы, школы, то есть они будут настоящими лидерами. 40 удельников школы активу на протягу всего года будут створать проекты и рекламную имиджевую продукцию, удельничать в семинарах и тренингах, сустракаться с депутатами и представниками улады, с ветеранами комсомольского и пионерского рухов. Уже первое мероприемство школы «Круглый стол» на тему лидерства как социальный феномен показало, подлетки вельми активны и добро разумеют свою роль у громадским житии. Нужно нацелить так, чтобы ребята нашли свое место в жизни. И вот ну, не уезжая со стороны, а делали это вот для людей, для процветания, не только для себя лично, а вот для окружающих, чтобы они не забывали о старшем поколении, чтобы они потом воспитывали и то поколение, которое идет за ними. На наступная сустрэча актывістаў дзіцячага і маладёжнага рухаў адбудзецца летом у палатачным лагеры А хто стане лідарам новага пакалення вызначыцца ў снежні калі будуць подведзены вынікі работы удзельніку школы актыву за ўвесь год. Людміла алзана юрылінда абласныя навіны брестст.